Была вода 4 метров. Этот конец был затоплен, и вода до сих пор сохранилась. Пробились подземные ключи, идет постоянная циркуляция. Такая вот история вот этого озера бывшего Щеменского карьера. Рядом находится первая горбольница. Там была карта богадельня, то есть дом престарелых. И вот в Ремейке и второй. Здесь поселился основной лекарь Тельс. Выбил одну комнату для приема бедных больных бесплатно. Лечил больных авторитет. Число больных росло. Дали ему дом, а потом постепенно эти заведения превратились в больницу. Такая история этой первой больницы. Вот так работали многие выдающиеся доктора. Мейксон, Демара, Диц, мы с вами все говорили, Маневский и так далее. Ну, Докона функционирует, так сказать, больных мало в силу финансовых возможностей, но до сих пор финансирует. Значит, войну. Здесь был лагерь советских военнопленных. Находился он там в старых казармах. Значит так, они их водили каждое утро ремонтировать мост Крюковский и вели обратно. То есть не, немцы, да? Немцы наших военнопленных водили. Значит так, кормили плохо. Ну, как вообще пленных? Почему плохо кормили? Во-первых, попало в плен пленных наших 5-100 тысяч человек за всю войну. Немцы не ждали того количества военнопленных такую массу прокормить проблематично. А свою армию первое время кормить. От Красного Креста помощи военнопленные не получали. Что такое Сталин? У нас нет пленных, только изменники да, предатели. Да. Скажем, американцы, англичане получали помощь Креста, даже с дому посылки получали. Американские, там, французские плены. Наши это не имели. Поэтому умерло, 3 тысяч человек умерло в плену наших военнопленных. Те, что выжили, почти все оказались в ГУЛАГе после войны. Так вот, где упадает речка Камлык, Затон, где был судоверх, Владимир ушаковин, была полузатоплена боржа с чечевицей. Так вот, взрослых немцы не пускали, но дети носили свою чечевицу под военнопленных. На, на детей немцы глаза закрывали, так сказать. И благодаря этому многие военнопленные, так сказать, спаслись. А потом был лагерь немецких военнопленных здесь. Но к немцам было отношение более лояльное это чтобы было то было, нежели к нашим. Их пускали в увольнение на 2-3 часа, ходили пошли мелкие по городу. Что им предлагали? Кому сейчас отремонтировать, ремонтировать, кому примус, кому там крышу починить, за тарелку там супа или борща. И, надо сказать, их люди кормили. А потом даже мною взяли на довольствие. Каждый вечер приходили, просто так кормили их. Был такой случай. Один солдат опоздал с увольнения. Нас встречал, сел поезд, давай его лупить бляхой. Так наши же женщины этого старшину не ничевали. Что ты, сволочь, дед, обижаешь человека, так сказать. А потом, когда они уезжали, просто плакали, прощали. Говорил, дома если бы не киндер, мы бы тут остались, и говорили. Так, и, и так они прижились, а потом уехали. Ну что, и мы спасили пленные аж в 56 году. Так долго еще пленных не держали. Зачем столько держали? Ну, как дармовую рабочую силу. И когда Дона приехал в Москву в 55 году, он добился, чтобы все плены были освобождены. Такая история плена. Ну и сказать, немцам, венгам, румынам тоже было не сладко в плену. Взять в Сталинграде, попало в плен 91 тысяча, только 5 тысяч выжили. Все погибли от болезни, так сказать, и голода в плену. И вообще пленных 90% погибли в наших лагерях, только 10% вернулись на родину. Плен оказался большой трагедией. Ну а теперь, если хотите, ему показать иллюстрации о Припай немцы к пеничаю, желаете посмотреть? Припай немцы к пеничаю, желаете посмотреть? Давайте я вам сейчас нельзя. Кому, а почему нельзя? Кому, кто, кто попал, он сами понимаете. нет, кто, попало, попал, лазит. Но, в принципе, дегут, берут же ноги? Нет, нет. нет, садят, нет, нет, нет ну Тут не организовано. Они считают, это считается <связь> неорганизованным. Да я знаю, И, здесь нет. постоянно, ну, толпы. вот.